К великому сожалению, когда ход там каком-то, скажем так, на какой-то работе, пусть государственной, негосударственной, есть же люди, которые подходят к рабочим и говорят: я же запрещал здесь такие вещи делать. Это вам не мечеть, это вам не что-то. Слушай, тебя что, молния что ли бьет, если я намаз делаю? Человек с утра до вечера 20 раз выходит, пачку сигарет курит, воняет на весь город. Можно. А вот 2 минуты намаз делать, у начальника, понимаете ли, давление подскакивает. Поэтому не будьте, пожалуйста, дорогие братья, людьми, которые между Аллахом и между людьми стоят, которые мешают людям идти по правильной пути. А вот тот рабочий, когда вы видите человека, который не уважают, ну, скажем так, не покорен своему Аллаху, Создателю и другим, плюньте на него, ищите другую работу. Не нужно у таких безбаракатных людей работать.